Кроме того, VDL уже готовится к листингу на крупных криптовалютных биржах, и когда это произойдет, цена токена может значительно вырасти. Поэтому действовать нужно уже сейчас, пока цена остается доступной. Реальная поддержка экологии. Инвестируя в VDL, вы становитесь частью глобальной инициативы по борьбе с изменением климата. Ваши вложения идут на строительство ветряков, которые снижают зависимость от ископаемого топлива. WDL работает на блокчейне Ethereum, что обеспечивает полную прозрачность всех операций. Все транзакции открыты для проверки, а сама технология устойчива к манипуляциям.